Так, ставим пилу. Опускаем толкатель. Продвинули сколько-то вперед, да? Ограничитель по высоте. Зафиксировал, поднимаем пилу. Пошел, да? Ну, подает точно. Так, а здесь у нас все вот так. Так, все, да, поставим. Медленно все. Третий зуб подал. Раз, два, три. Толкатель поднялся. Потом будет цикл сжатия. Раз, два, три. Сжатие. Ну, теперь сколько поедет, да?